Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми б хотіли представити вам новий та цікавий проєкт нашої школи. Кожний місяць ми будемо раді представити вам новий випуск нашого телебачення. З вами будуть постійні рубрики Пригоди школяра», шлях до успіху і новини шкільного життя. Зараз наша постійна рубрика Пригоди школяра, в якій та Марія взяла інтерв'ю у директора про цікавість та важливість його професії. Добрый день, уважаемые телезрители. С вами очень занимательная рубрика нашего школьного телевидения «Приключения школьника». И я ее ведущая, Тарабрина Мария. Всем известно, что все приключения школьника берут начало и конец в кабинете у директора. Тогда мы с вами и зайдем. Здравствуйте, Владимир Петрович. Здравствуйте, Маша. Спасибо, что уделили нам время и согласились ответить на наши вопросы. Это моя рубрика. Что ж, ну приступим. Скажите, пожалуйста, сколько лет Вы уже занимаете свой пост и какие кардинальные изменения произошли за это время? Я работаю директором с 1975 года. Можно похвастаться, что в 21 год я стал директором школы и был самым молодым директором в Советском Союзе. Кардинальные решения, но ну, каждый ребенок, воспитанный мной, это кардинальное, нормальное решение. Это раз. Что касается нашего интерната, то когда я пришел сюда работать более 25 лет назад, не было ни этого корпуса. Была дырявая крыша в корпусе, там где у вас сейчас вторая половина дня. Не было вообще отопления. Газифицировал село нельзя сказать я, а под моим руководством было разрефицировано село и проведен газ к нам в школу интернат. Ну и кардинальные решения вместе с вами, они происходят каждый день. Вы видите, что наша школа становится, я считаю, лучше, красивее. То есть мы не стоим на месте и с вашей помощью, с помощью всего коллектива делаем какие-то кардинальные решения, чтобы вам было хорошо, уютно в школе. Всего. Думаете ли вы о школе дома? Да, я думаю о школе дома. Я постоянно планирую свой рабочий день дома. Можно сказать, что я сплю в обнимку с телефоном, потому что это действительно так. <mind> Звонки поступают со школы, разные могут мне позвонить в два или три часа ночи. Конечно, желательно, чтобы этих звонков не было, но жизнь есть жизнь. Если, не дай бог, кто-то заболеет, кто-то из... А на сегодняшний день у нас 341 ученик. Кому-то стало плохо, то звонки идут ко мне, а мне уже надо принимать не кардинальные, но решения. Как вы успеваете совмещать работу и дом? Ведь многим людям это не дается, они устают. Ну, когда работа тебе в радость, то ты не так сильно устаешь. Конечно, сейчас уже в связи с возрастом я устаю. А раньше не очень нравилась моя работа, она мне нравится и сейчас. Но тем не менее я понимаю, что придет еще немного времени, несколько лет, и на смену должны прийти новые люди, новые учителя, новый директор. И которому точно так же, как и мне, будет нравиться эта работа. И детям будет хорошо, комфортно у нас в нашей школе. Расскажите, пожалуйста, о своих обязанностях. Ну, я всегда говорю, что все мои обязанности э, заканчиваются на уход. То есть э, важно, чтобы детям было комфортно, как я говорю, в школе, уютно, сытно чтобы было тепло, чтобы было чисто, чтобы вам было интересно учиться в школе. Вот все вот это обеспечит, это и есть мои функциональные обязанности. А там вы уже взрослые дети, вы можете додумать, то есть вы понимаете, что все, что проводится, все, что делается в школе, все, что привозится в школе, хочешь-не хочешь, все равно контролируется каким-то образом. Спасибо. Ну вот, наше интервью подошло к концу. Я бы хотела еще раз поблагодарить нашего директора Владимира Петровича за то, что он уделил нам время и ответил на наши вопросы. Они были важны для нас. Спасибо, Машенька. А вас, дорогие телезрители, мы увидим в следующем выпуске. Всем спасибо за внимание. В нашей школе была проведена Олимпийская неделя. Нас навестили олимпийцы, которые рассказывали о своих успехах в спорте. Также они награждали детей, которые заняли призовые места в школьных соревнованиях. Давайте же посмотрим. сейчас выпускница нашей школы расскажет нам, как она добилась успеха и даст вам пару советов. Всем привет! Меня зовут Катя. И это рубрика «Путь к успеху». Сегодня у нас в гостях ученица нашей школы, а также учитель из английского языка Юлия Николаевна. Юлия Николаевна, как вы определились с профессией? Кто-то влиял на ваш выбор? Ну, во-первых, здравствуйте. С профессией определилась достаточно-таки легко. А, ну, конечно, да, на мой выбор влияли. Влияли родители очень сильно, но это осознала, честно говоря, потом, что они влияли. А, надо влиять, знаете, так, влиять с подполья. Вот вам у есть именно так, она оказывается, как я сейчас сказала, что еще с самого моего детства хотела, чтобы я владела английским языком, но не именно учителем, как бы была, тогда еще не было это выбрано для меня. Но потом, в принципе, тогда уже пристал этот выбор делать какую профессию выбрать, куда пойти учиться, то, в принципе, все было достаточно легко. Учитель английского, самое главное, что английского, да, ну а там посмотрим, как называется. Ну, как видите, теперь здесь. Были ли у вас переломные моменты в приобретении профессии? Нет, переломных моментов не было, разве что может быть в девятом классе. Когда у меня была мечта стать юристом, почему-то, я уже даже не помню почему, и мама меня отвела в юридический лицей и сказала, ты тут будешь учиться. Все. Хочешь быть юристом, будешь учиться здесь, придешь со школы. Для меня это было страшно, приходить со школы, поэтому я отказалась от этого. Ну, возможно, это стал переломный момент, потому что потом я нацелилась на английский язык. Э, почему вы выбрали работать именно в нашей школе? Ну, знаете, легче всего работать там, где тебя, как говорится, любят и ждут. Школа действительно многое мне дала в 10-11 классе, когда я сюда перешла. И вот именно старт вот этот, я не знаю, где я буду дальше, что я буду дальше делать, но именно я наслаждаюсь тем, что сейчас, именно в этот момент, я здесь, потому что это действительно огромнейший опыт, и самое важное, это когда тебя поддерживают в этом я не представляю, как, бы, как бы мне было, нравилось мне или не нравилось, если бы я пришла в какую-то другую школу, незнакомым людям, где моими коллегами были учителя, не которые меня учили, а вот действительно незнакомые люди, которые, возможно, смотрели на меня волком. Здесь действительно это очень-очень огромная поддержка работать с людьми, которые тебя знают с детства, которые тебя учили, поддерживают и помогают. Ну, поэтому я выбрала нашу школу. Ну, действительно, потому что меня Владимир Петрович пригласил. Огромное ему спасибо за это здесь работать. А какое у вас хобби? Ой, ну я главная дорамщица. Я люблю смотреть корейские сериалы на корейском языке. Возможно, ну, мое хобби ⁇ изучать, наверное, языки. Английский, немецкий. Английский немножечко. Что вам дала школа такого, что помогло добиться успеха в жизни? Школа помогла мне раскрыться. Знаете, когда училась еще в другой школе, у меня была поездка сцены, как это вот, ну, удивительно для меня сейчас, но тогда это действительно было. Когда я перешла в нашу школу, школа дала мне шанс действительно не бояться больше, э, больше людей, не бояться сцены, выступать, держать речь, а это действительно очень важно в профессии учителя, потому что каждый день от звонка до звонка. Мы вот тут стоим перед вами и выступаем, знаете, вот как актеры на сцене в театре. Это действительно так. Да. Какой можете дать совет нашим ученикам? Ну, самое важное, наверное, учиться. Не отлынивать. Потому что, действительно, когда приблизится ваш 11 класс, вы поймете, где у вас были пропуски. Особенно те дети, которые знают, чего они хотят уже сейчас, куда они хотят поступать, кем они хотят быть. Сделайте упор на это, на те предметы, которые вам нужно будет сдавать на ЗНО. Потому что потом 11 вам будет легче. И вам будет легче потом при поступлении. Ну и слушать родителей, наверное, потому что ну, я в свое время слушала, я не жалею об этом. Действительно, если бы не родители, я бы не знаю, была, где бы училась, где бы работала сейчас. Спасибо вам, Евгения Николаевна, за ответы. Спасибо вам, Катя. А с вами, дорогие телезрители, мы встретимся через месяц. 24 сентября в нашей школе проходила благотворительная ярмарка «Осенний барбер», в которой принимали участие как и дети, так и их родители. А также нам стало интересно, что по этому поводу думают дети, родители и учителя. Давайте посмотрим на эту тему сюжет. Януков, Скажите нам, будь ласка, кто сегодня с вами пришел на ярмарок? Ну, я сама пришла, с подружкой со своей мамой, мальчика девятого класса. Ну и мои дети, конечно, Карина и Милена, первый и пятый класс. В ну, общем, вот так, родители еще с наших классов. Что вы продавали, на ярмар? Ой, мед, орехи, э что тут еще, выпечка, пахлава, в общем, все, много-много всего. Э, как вы ставитесь до благодейности? Замечательно, это нужно, это сплочает нас, в общем, очень-очень хорошо. Спасибо. Что понравилось вам сегодняшний ярмарк? Очень mm -hmm. понравился, все замечательно, все активные, э все хорошо. Чи бы еще что-то до нашего ярмарку? Да, нужно, нужно будет, наверное, на следующую ярмарку еще давать объявления какие-то по селам, по нашим, чтобы приходили еще не только учителя, ученики, родители наших детей, а еще приходили просто бабушки, дедушки, родители просто гости нашего села. В общем, приходили тоже на ярмарку. Болі обширно нужна Уже в этом году. вообще вот уже у нас очень прям масово так уже активні, скажем. Дякую вам за пораду і дякую вам за відповіді. Пожалуйста. Цікаво, що думають наші вчителі, моя добрий день, добрий день. Що ви думаєте про нашу яку? Захариться дуже цікавий захід. Єдине, що погано, це те, що нам зараз на урок, а діти не хочуть на урок. Але взагалі це благодійність завжди вона дуже гарно Поховує наше покоління молоде, допомагає дітям. І взагалі а, це дуже добре, що і діти, і батьки, і вчителі разом співпрацюють у школі. Ми маємо ж не тільки навчати, але й поховувати. Більша частина того, що я придбала, я вже з'їла. Але ось що залишилося кексик, це на третю перерву. Метод. Чи підтримувати благодійність? Так, звичайно. Я підтримую благодійність в будь-якому і вигляді. Взагалі дуже добре, що ось в наш час, ось останнім часом взагалі дуже багато таких всяких мероприя... заходів. Проводиться. Навіть якщо вийти у місто на радянський, на Суборній, вибачте, вже нова назва. Дуже багато волонтерів ходить, які збирають кошти на хворих дітей, на лікування хворих дітей, на допомогу воїнів. АТО та й те, що у нас зараз проводиться також дуже добре. Дякую, що відповіли на наші запитання. Дякую, що запитав. Як ви це до благодійності? До... Хотіла б в дорослому житті займатися. Ладом? Так, це цікаво цікаво. Ким ти сьогодні прийшла на ярмарок? Сама. А що ти принесла з собою на сьогоднішній ярмарок? Тобі хтось допомагав робити? Чи ти їх сама робила? Мама допомагала мені їх робити. Добре, дякую за відповіді. Питаємо у наших учнів, що вони думають про сьогоднішній ярмарок. Розкажи нам, будь ласка, з ким ти сьогодні завітала до ярмарку? До цього ярмарку я завітала зі своєю молодшою сестрою. Розкажи, що нам розкажи нам, що ти з собою сьогодні принесла на цей ярмарок. Я принесла зі собою випічку. А якщо точніше, то кекси. З ким ти виготовляла ці кекси? Ці кекси ми виготовляли разом зі з моєю матір'ю. Розкажи нам, як ти ставишся до благодійності. Я вважаю, що благодійність це необхідне на сьогоднішній день і в нашій країні дуже багато хворих людей, дуже багато людей травмованих внаслідок воєнних дій. Тому благодійність це необхідне. Чи хотіла би ти своє доросле життя пов'язати з благодійністю? Так, у дорослому житті я планую стати лікарем, щоб допомагати таким людям, яким які хочуть жити, і їм необхідна допомога. Я в тебе вірю. Ти обов'язково станеш лікарем і дякую тобі за відповіді. А з вами, дорогі телеглядачі, ми зустрінемося рівно через місяць і пам'ятайте, творіть добро, і воно обов'язково до, до вас повернеться. 26 вересня проводилися дебати кандидатів на посаду президента в школі. А 27 вересня прийшли успішні вибори, в яких перемогла Слободзяна Анастасія. Давайте привітаємо її і побажаємо подальшого розвитку в цій сфері та звичайно, виповнення обіцянок по приводу роботи, яку вона пообіцяла здійснити на дебатах. Дивимось! Всім привіт! З вами рубри... рубрика! Талановиті діти нашої школи, і сьогодні в нас в гостях Слободяна Анастасія. Настя, скажи, будь ласка, скільки років ти займаєшся вокалом? Я з восьми років займаюся вокалом. Е, чи дійсно тобі подобається цим займатися? Чи змушував тебе хтось займатися вокалом? Ні, мене ніхто не змушував, я сама вирішила цим займатися. Які пісні, групи та жанри є твоїми улюбленими? Я меломан, тому слухаю пісні по настрою. І коли виступаю на концертах, також вибираю по настрою. Чому ти вирішила займатися вокалом? Напевно, тому що Тетяна Анатолійна, наша вчителька музики, вона мене перший раз, коли почула, що я співаю. Вона сказала, що в мене усе буде добре і добре я буде співати, якщо буду ходити до неї, займатися. І тому з того часу я вирішила, що це потрібно мені, і якщо доросла людина це мені сказала, то може так і буде. Який був твій шлях до успіху? Шлях до успіху був складний, тому що багато конкурентів. І кожен хоче зайняти своє місце під, під сонцем. Е, і ну, навіть на конкурсах, коли ми їздимо, там ну, багато дітей, які, які хочуть зайняти призові місця. Ну, це я хочу сказати дуже складно. Кожен, кожен конкурс, ти дуже хвилюєшся. Був навіть випадок, що. Когда я не заняла никакое место, и для меня было это, даже можно сказать, травмой. я очень плакала. Ну, был урок. Все. Не всегда. Спасибо тебе за твой ответы. До новых встреч. 2 октября наши учителя отпраздновали День учителя, и вот как оно выглядело. А доклад. Поздравляем! Поздравляем! Дякуємо за увагу. До новых встреч! Не забывайте переглянуть нас на Ютубі. С вами была Лаврентьева Валера И Литвинская Катерина.